Это актуальное интервью в студии Надежда Саханская. Здравствуйте. Всемирный день борьбы с инсультом отмечается ежегодно 29 октября с 2006 года по инициативе Всемирной организации по борьбе с инсультом. Этот день был организован с целью привлечения внимания населения к проблеме инсультов, вопросам профилактики, своевременной диагностики и обращения за медицинской помощью, а также к новым возможностям лечения. Такова тема разговора на сегодня. Гостья в студии у нас Анна Герасимова, заведующая неврологическим отделением для больных с острым нарушением мозгового кровообращения. Анна Васильевна, здравствуйте. Здравствуйте. Какова сейчас в целом ситуация с сердечно-сосудистыми заболеваниями, инсультами у нас в республике? У нас в республике ситуация в среднем такова же, как и по всей России. Инсульт у нас занимает одно из первых мест. И заболеваемость, и по летальности, и по инвалидизации. Поэтому она очень актуальна, эта тема. Скажите, а вот принято считать, что инсульт – это все-таки заболевание старшего поколения, но чаще и чаще в отделение попадают и молодые люди. С чем это связано? Да, это считается заболеванием пожилых людей, но на самом деле, да, вот чаще стало поступать у нас молодых. Молодые – это младше 45 лет. Ага. Поступает очень много пациентов, от 15 до 20% пациентов у нас составляют люди молодые. Но это связано в первую очередь с гипертонической болезнью, давлением. Оно помолодело, гипертоническая болезнь. Люди молодого возраста страдают сахарным диабетом, а также атеросклерозом. Все это в совокупности влияет на появление инсульта? Да, влияет. Скажите, а вот принято считать, что инсульт и инфаркт – это заболевания, которые связаны с сердечно-сосудистой системой организма, но все-таки есть разница. Можете, пожалуйста, объяснить, чем одно заболевание отличается от другого? Инсульт – это… Да, инфаркт, инсульт – это очень такие острые заболевания, которые в первые места занимают именно сердечно-сосудистые, актуальная тема. Инфаркт – это заболевание сердца. Происходит гибель участка миокарда, а инсульт – это гибель участка мозга. Относится уже к головному мозгу. В этом и разница. А вот доказано, что 80% инсультов может быть предотвращено, если соблюдать определенные правила для сердечно-сосудистой системы. Какие есть правила? Да, инсульт – это, само собой, не самостоятельное заболевание. Я бы сказала, это осложнение этих заболеваний, причин появления инсульта. Это основные заболевания: гипертоническая болезнь, давление, атеросклероз, сахарный диабет, а также курение, алкоголизм. Все это становится причиной того, что меняются сосуды в головном мозге, сосуды изнашиваются, и происходит в какой-то момент ишемический, геморрагический или кровоизлияние в мозг. А вот сидячий образ жизни как-то влияет на появление заболевания? Сидячий образ жизни, да, он все-таки влияет, свое накладывает. Сидячий образ жизни, он может повлиять на гипертонию, тоже нарушение обмена веществ. Как следствие, это ожирение появляется. Ожирение само тоже усугубляет нарушение обмена веществ. Поэтому сидячий образ жизни – это тоже фактор риска инсульта. Но вот многие заболевания также передаются чаще всего генетическим путем. Есть ли тут какая-то предрасположенность, если в семье старший родственник когда-то перенес инсульт? Да, безусловно, имеет роль наследственный фактор. У нас есть заболевания наследственные, это наследственная дислипидемия, то есть когда нарушен обмен жиров в организме, есть склонность к образованию атеросклероза, бляшек. Это передается по наследственности, по генам. И, конечно же, гипертоническая болезнь тоже передается наследственно. Также аневризмы, тоже изменения сосудов, тоже имеются семейные случаи заболевания. Это очень важно, да. В медицинских учреждениях часто лежат буклеты с информацией, где написано, что нужно делать, если встретил человека на улице, которому плохо, и, возможно, у него есть инсульт. Как можно распознать инсульт и что делать в такой ситуации? Да, это очень важно тоже. Если мы, допустим, на улице видим человека, который резко падает, у него может отказать либо правая, либо левая сторона тела, он не может поднять руку, двигать ногой, встать на ноги, опереться о ногу, а также нарушение речи остро возникает. Человек говорил, потом перестал разговаривать. Мы спрашиваем его, а он не отвечает, не понимает, что мы говорим. Или бывает так, что человек говорит, но совсем не по существу. А также может резко возникать головокружение, шаткость, нарушается походка, человека ведет в сторону. Это все возникает очень остро в один момент.
В этом случае важно зафиксировать время появления данных симптомов, вызвать скорую помощь. Если это на улице произошло, оставаться рядом с человеком, дождаться скорой помощи. Ну, конечно же, уложить человека, не надо пытаться его вставить на ноги, уложить, помочь ему, если он что-нибудь попросит. А также бывает, что инсульт дебютирует, именно дебют инсульта происходит с судорогами. Такое тоже бывает. При судорогах, как эпиприпадок, да, не нужно человеку что-то в рот класть. Его главное нужно повернуть на бок и убрать острые предметы вокруг него, чтобы обезопасить его. Воротник немножко приоткрыть, чтобы дышать было проще. Ну и, конечно же, вот поворот на бок — это у нас профилактика, чтобы он не поперхнулся собственными. Также, наверное, необходимо ослабить шнурки, пуговицы для того, чтобы нормализовать, да, кровообращение? Да, а вот есть в оказании первой помощи при обнаружении инсульта понятие «время мозг». Что оно означает? Да, такое понятие есть. Это очень важное время наше, 4,5 часа. Это 4,5 часа — это время, пока мы можем спасти мозг при ишемическом инсульте. Это понятие, в общем, быстрее, чем быстрее мы вызовем скорую помощь, да, тем быстрее мы вызовем скорую, тем быстрее скорая приедет, отвезет пациента, а также там в больнице проводится забор анализов, это все занимает время тоже. 20 минут, 40 минут, это все у нас расписано в протоколах. И от человека, который увидел инсульт первым, свидетеля, тоже очень много зависит. У инсультов ведь тоже бывают разновидности. Есть ишемический, есть геморрагический. Здесь какая разница? Да, существует 3 вида инсульта типа. Это ишемический инсульт, геморрагический инсульт и венозный инсульт. Ишемический инсульт — это когда закупоривается сосуд. Сосуд закупоривается, и в результате этого нарушается поставка кислорода и глюкозы к ткани мозга. Ткань мозга голодает и начинает погибать участок. А геморрагический инсульт — это, собственно, когда стенка сосуда становится слабой, и в какой-то момент она не выдерживает повышенного артериального давления, и происходит кровоизлияние в мозг из-за этого. Это геморрагический называется. Есть еще венозный инсульт. Это очень редкая форма инсульта, но она имеет место быть. Она происходит при закупорке вен мозга, которая нарушается отток крови от мозга, происходит повышение внутричерепного давления, и как следствие тоже может произойти инсульт. А есть такое мнение, что в период с 4 до 5 часов утра чаще всего людей схватывает такая тяжелая болезнь. Так ли это на самом деле? Такой статистики я не могу вам объяснить, да, но работая в приемном покое сосудистого центра, я замечаю, что в течение суток, независимо от времени суток, человек может заболеть хоть в 5 утра, хоть днем, хоть вечером. От времени суток зависимости нет. А зависит ли от разновидности инсульта то, как заболевание будет протекать у человека, и процесс восстановления, соответственно, тоже? Да, вот такая зависимость есть. Например, ишемический инсульт, происходит гибель участка мозга, и способность восстановиться у каждого своя, у организма, да? Молодой организм, или от возраста зависит, от ресурсов организма зависит, от размера очага, в котором произошла гибель клеток. От этого зависит, да. От типа инсульта тоже зависит. При геморрагическом инсульте происходит, это тяжелое заболевание, очень тяжело протекает, и если оно обширное, массивное, то, конечно, восстановление очень сложно. А ведь бывают такие случаи, когда люди переносят по 1, по 2 инсульта и продолжают потом жить в обществе, восстанавливаться. Как можно быть здесь застрахованным от того, что повторно такого заболевания не случится? Да, инсульт, иногда бывает, что 4 раза даже, у нас были случаи, да, что у одного этого человека. Чтобы профилактировать такое повторное состояние, нужно исключить факторы риска. Причины инсульта — это гипертоническая болезнь, держать давление в определенных рамках, да, так скажем. Или сахар контролировать, если у человека сахарный диабет. Потому что сосуды у нас, стенка у них ломкая,
И при колебании давления резких у гипертоника или колебаниях сахара у больного сахарным диабетом, это уже происходит изнашивание сосудистой стенки, если проще сказать. А где можно пройти реабилитацию после того, как инсульт случился? Да, реабилитацию. У нас есть 3 этапа реабилитации. Первый этап реабилитации происходит уже в больнице, куда обратился пациент. Это первичное сосудистое отделение у нас в районах республики. И у нас в городе есть 2 сосудистых центра. Республиканская больница номер 1 и Республиканская больница номер 2. В данных отделениях идет уже с первого дня поступления пациента, начинается реабилитация. Мы максимально должны вернуть человека к жизни, к обычному ритму жизни, сохранить его способность обслуживать себя, социализацию сохранить, работоспособность сохранить. Вот эти все функции мы должны сохранить. На втором этапе, после выписки пациента, второй этап начинается. Второй этап реабилитации можно пройти в реабилитационных центрах. У нас в РБ-1 есть реабилитационный центр, отделение медицинской реабилитации, извиняюсь. Там происходит второй этап реабилитации, а также у нас есть реабилитационные центры на Рихарда Зорге, на Чайковского, у нас есть еще на Борисовке республиканская больница номер 3, лечебно-реабилитационный центр. Там можно пройти второй этап реабилитации. И затем третий этап уже реабилитации. Человек проходит реабилитацию. У нас есть также отделение реабилитационное на Рихарда Зорге, я сказала. Вот там третий этап можно пройти. А ведь бывают такие случаи, когда человек на ногах перенес инсульт и совершенно не заметил этого, а потом с ним случается повторное заболевание. Как врачи устанавливают, когда и где произошло? Если человек, да, такое бывает, если инсульт, он может быть немым. Есть такое понятие немой инсульт, когда он происходит в том участке мозга, который можно не заметить. Есть такие участки мозга. И потом, когда он поступает уже с симптомным инсультом, который как-то проявил себя, что человек обратился к врачу, мы ему проводим томографию мозга. И на снимке уже видим, что у человека, оказывается, перенес ранее инсульт. У него выявляются следы последствий перенесенного инсульта, мелкие. Что ж, Анна Васильевна, благодарю вас за то, что нашли для нас время, ответили на волнующие вопросы. Теперь, я думаю, многие зрители будут знать, как действовать в ситуации, если встретили человека, у которого действительно случилось заболевание, и куда обращаться в подобных ситуациях. Спасибо вам большое. Напомню, вы смотрели актуальное интервью. До встречи в эфире.